Короче, на Полтаве, на Полтавщине, в Полтаве, я колись то работал, фирма «Укрдиамант». Она сейчас, кажется, «Дистар» называется. Пацаны Юрий Венедиктович, Олежка Зингер сделали мне вот такие і и подарили из нержавейки. Зараз, если я спіймаю на ней рыбу, вы обязаны мне поставить лайкосики и написать какие повідомлення. Дивимося. Лететь, конечно, не дуже, но... <свистак> Пацаны, есть рыба! 不能 Тараза, зови у камень. Да что это такое за невезение? Давай, выходи. Пацаны, завеву камень. И я ее не выведу. Я не могу терять эту блесну. Фух! Рыба ушла, блесна осталась. Пошли дальше. Есть рыба, пацаны. оторвалась, оторвалась. Но блесна есть на месте. Это была треска. Я бы ее все равно выпустил. Ну, надо же показать. Пацаны, есть опять рыба. Юрий Венедиктович, Олежка, дякую вам за дружбу. Дякую вам за такі, такі блесны, які ловлять. Тут я. Які ловлять вот такую рыбу. Обовязково напишите мне что-то в комментариях. Выпускаю рыбу.